Да, давай. Ага. Так я хотел подарить тебе подарок. Вот диван надувной. Его можно использовать на улице, дома. Ну, там просто воздух надо так надуть. Это типа как в рекламе, да? Да, можно пикник с собой взять. Он вот так, легким движением руки, вот так делает. Так легко, как в рекламе, не получается. Поэтому можешь пойти на улицу, там как раз есть легкий ветерок. Я тебе как раз город покажу, всю нашу архитектуру, красоту Астаны. Я думаю, всем, друзья, зрителям также интересно узнать, что сейчас там с Экспо происходит. И я думаю, у нас прекрасная возможность поехать туда сегодня. Вокруг людей бесконечный поток, дамы роскошные день ото дня, но в моем сердце из них никого. И в темном мраке устала душа, но ты не правда дает голоса. Улыбка дьявола в женских глазах, огонь надежды во мне погасал, но тут внезапно я встретил тебя. То, что происходит в Астане, это вполне нормальная, обыденная вещь для этого города. Сейчас мы пытаемся проехать на левый берег, там ветерок получше. Может быть, мы надуем. Уважаемые гости столицы, посмотрите направо. Здесь у нас резиденция главы государства Аккорда находится. С левой стороны открывается прекрасная панорама на библиотеку, фонд первого президента, дом министерств. Эти прекрасные здания изумительной модерн архитектуры. Это у нас центральный концертный зал Казахстан. Здесь проходят различные концерты. Ну, когда в машине душновато, нет возможности открыть окно, потому что иногда у нас в Астане окно замерзает. Хорошо, что есть возможность открыть дверь, потому что в противном случае нам пришлось в этой машине ночевать. Не люблю ночевать в машине, но в Астане это приходится делать каждые 3 суток. А мы продолжаем наслаждаться прекрасной погодой этого замечательного города, свежим воздухом, отсутствием смога. Видите, машину шатает. Вот мне всегда интересовало, как работает система Сергек в такую пору, потому что вот сейчас я не знаю, мы едем по автобусной линии или нет. Как камеры фиксируют нарушения и, может быть, камер нету совсем, потому что их сдуло. Давайте сегодня все это дело проверим. Короче, сорвала шапку. Лучше сюда ходить. Птицы, напевая, улетают в небеса. Тихо и спокойно берег обняла волна. Солнце подарило мне заряды тепла. Ведь сегодня я нашел тебя, родная, я нашел тебя, родная, я нашел тебя. Сегодня я нашел тебя, родная, я нашел тебя. Сегодня я нашел тебя. Ну а в сегодняшнем видео решили рассказать о том, что сейчас происходит на площадке Экспо, там, где раньше была выставка. Вот сегодня мы пришли сюда для того, чтобы оглядеться, собственно говоря, и посмотреть, как работает этот надувной диван. Прежде всего, для проведения Экспо в Астане был построен специализированный выставочный центр с 5 павильонами общей площадью 47 300 квадратных метров. В ходе возведения использовались умные технологии, солнечные батареи,
и ветряные генераторы. Солнечным батареям самое время работать в Астане летом, а сейчас, наверное, ветряные генераторы бы приносили очень большую выгоду. Что происходит с объектами Экспо сегодня? С ноября национальная компания Астана Экспо приступает к этапу поствыставочной эксплуатации наследия международной специализированной выставки «Энергия будущего». Главной задачей национальной компании Астана Экспо 2017 станет создание на территории бывшей выставки места, привлекательного для бизнеса и общественности, обладающего развитой инфраструктурой и отвечающего всем стандартам комфорта и доступности. Ну вот по поводу инфраструктуры, то есть там создан целый хаб, транспортно-логистический центр, то есть таможенный терминал, полиция, медиа-центр, ну все это призвано для того, чтобы там общественность и предприниматели, собственно говоря, создавали и развивали свой бизнес. Что касательно этого надувного дивана, друзья, я бы не советовал его вам приобретать, потому что в рекламе показывают одно, а фактически получается другое. И вы видите, что даже при таком вот сильном ветре мы в итоге не смогли надуть, значит, этот диван, соответственно, он оказался абсолютно нефункциональным. Что до погоды, друзья, вы видите, климат в Астане достаточно суровый. У нас резко континентальный климат. Это значит, что летом очень жарко, зимой очень холодно. И зима в Астане — это практически 6 месяцев в году. Холодно, зимние периоды метет. Особенно метет в феврале, в марте. Но бывает, что и в апреле такая вполне зимняя погода. Поэтому надо утепляться, одеваться, ну и привыкать к такой суровой жизни. Я думаю, многих она просто, скажем так, подсобирает. Что касательно управляющей компании, то важно, конечно, что она будет и планирует делать с этими объектами. Важно, чтобы они вот для туристов были привлекательны, чтобы люди пришли, попили чайку, посидели на летних площадках, пообщались между собой, инвестировали, что называется, в турсектор города, несмотря ни на что. И я думаю, даже такой суровый климат может быть достаточно привлекательный для туристов своей, знаете, экстремальностью. Но за этими объектами нужно следить, особенно в такой климат, как зимой, так, собственно говоря, и летом. И разрабатывать некую туристскую концепцию, которая была бы интересна для людей со стран, у кого вот такого климата нет. А мы тем временем пойдем покатаемся на горках в ледовом городке, который здесь просто так без дела простаивает. Ну, не всегда все бывает и получается. Но так, город, конечно, наш любимый, столица нашей любимой страны, поэтому приезжайте в Астану. Welcome to Astana. Класс. В тепле наконец-таки, друзья. Вот так выглядит примерно пустынный торговый центр, когда никому не хочется ходить куда-то. Мы пойдем отогреемся, попьем немножечко чаю.
время. Подписывайтесь на этот канал. Меня зовут Танир Берген. Увидимся.